Андрюша, он наступил уже. Это нет, не он. Там тот другой. Андрюша, а вот этот, посмотри-ка. Такой пост, короче, ВКонтакте там. Что такое, если от грибов мочали воняет? Это геморрой у дерева. У дерева. Ну, надо посмотреть его поближе. А это что за скворечник? Слышь, тут тоже живет, бля. Тут живет соль. А, грибочек пошли. Грибы солят, бля. Кто-то ел. Хаморы. О, опять какой-то геморрой. Дерево лезть не хочу. Не хочу сказать. Прочно. О, целая поляна. Грибов собирать не хочу. Они что, кругом там Есть. защищался от зубцов. Да. Прям отходить. Смотри. Грибы растут по кругу. Так далее. А я уже записываю. О, туда что-то цивильное росло, только высохло уже. Круг грибов. Ну-ка, встань в круг. Надо тебя сфотографировать. Дай на жопу не сядь, наверное. Ой, да, сам, будет он скользкий, реально. Вот, смотри. Так, вау! И пэм. С ракотаном. К проктологу приходишь. Буратино. Я плохо себя вел. Ломал деревья. В самом районике. Пинал грибы. Сел на сук. В лес перешел, на сук сел. Косарь должен. Он дальше с трудом ходит. Надо куда-то двигаться, короче. Он покажет стрелку в какую сторону. Чтобы выйти здесь, надо назад. О! Это ловушка. Да. Заходишь под нее и все валится. Стрёмная штука. Да, проще компас таскай. Компас. Ты приколись. Дерево, помнишь? Круг, что ли, дали? Это мы тут пришли. Ты мы круг дали? Идем туда. Саныч, Саныч. Можешь их тут много, херно, специально, чтобы людей путать. шалашик, Ну, опять шалашик. Мы приколись к нему, вышли обратно. будет прикольно, потому что я думаю, вообще в другую сторону.